Набат Лег. Слова поэта в тени. Я долго искала себя, но однажды поняла. Мои мысли живут в стихах. Слова приходили внезапно. В тишине, в музыке, в осеннем воздухе. Сначала это были обычные строки, но со временем я осознала, поэзия неотделима от меня. Теперь же я пишу не потому, что хочу, а потому что иначе не могу. Я скажу тебе, будь собой. Не пытайся. Я сказал, не пытайся. Ты не станешь совершенством. Ты не веришь в себя по чужим лекам. Не выдавишь суть кислотой ожидания. Ты хочешь быть ими, быть безликим идеалом, пустым сосудом, в который льется чужое. Ты ломаешь себя, но не слышишь трежек. Ты режешь себя, но не видишь кровь. Я сказал, не пытайся. Ты не станешь кем-то другим. Ты можешь спрятать глаза в чужую тень, натянуть улыбку, как маску из воска. Но под кожей все тот же хаос. Ты хочешь быть зеркалом, отражать не своим. Жить не своей жизнью. Но когда треснет стекло, в осколках увидишь лишь пустоту. Не пытайся. Ты никогда не станешь другим. Но ты можешь быть с собой. Если хватит сил смотреть в зеркало, не отворачиваться. Я хожу, оставляя строки, как листья, что ветер унес за порог, но эхо стихов невидимой нитью останется с вами между строк. В этом произведении я говорю о давлении общества и ожиданиях, которые вынуждают человека менять себя, ломать свою сущность ради чужих стандартов. Но в этом нет истины. Этот путь ведет к пустоте и потере к себе. Истинная сила не в попытке стать другим, а смелости быть собой. А мораль говорит о том, что не стоит подстраиваться под чужие стандарты, чтобы угодить всем. Просто быть собой. И не надо стараться к вершинам стандарта красоты. У вас есть своя красивая внешность, голос, рост и стиль одежды. Ну, вы понимаете, лучше быть собой. В этом я хотела вам сказать в своем произведении. Я скажу.